Из-за чего мне нравится жизнь в нашей станице. Вот смотрите, вот мой домик. И вот получается наша входная группа. Очень кайфую, особенно весной, летом. Тут вообще красота, когда все листья распускаются. Можно пройтись по такой вот красивой аллейке. Тихо, спокойно, хорошо. Ветер, да, но ветер это у нас по всему югу стабильная проблема. Это сейчас еще тихо, а утром он разыгрался, вообще было очень-очень громко. Поэтому сегодня только вот такое видео вам всему покажу. И идем в магазин. Магазин от меня находится где-то метров 400. Рядом есть одна остановка, можно уехать в город. 40 минут и мы в ближайшем городе. И вторая остановка. Сели, уехали, минут 10 и мы в самой станице. Все очень удобно и комфортно. Рядом на углу у нас мусорные баки. Тоже скопился мусор, утром вышел или вечером выкинул. Шумоподавление ветра не буду специально делать, чтобы вы просто это оценили. Природные красоты. Вот этот бак, он стоит у нас здесь на уголочку. Вот куда он сегодня успел доехать.